Урожай яблок в саду «Гигант» созрел. Сейчас рабочие заняты их сортировкой по камерам хранения. Разбором плодов вместе с коллегой занимается и Марем Султыгова. Девушка – старший лаборант на предприятии. Трудится здесь уже 3-й год. Мы берем с контейнера более 400 яблок и по дефектам распределяем. Первого сорта яблока, второго сорта и то, что мы относим к 3-му сорту. И с этого разбора мы делаем процентное соотношение, сколько у нас уходит на закладку. У нас коллектив дружный, мы работаем очень дружно, весело и, как можно сказать, делимся друг с другом опытом. На складе может храниться до 60 тысяч тонн продукции. Чтобы яблоки сохраняли свой свежий вид, важно поддерживать в камере нужный температурный режим. За этими следит Тамерлан Гадаборшев. Старшим технологом он работает уже 2 года. Работа нелегкая, ответственная, но мы стараемся, потихоньку все делаем. Вкусные плоды с ингушской земли ждут в различных уголках страны. Сейчас предприятие занимается уборкой урожая. Собрали около 6,5 тысяч тонн, но рабочих рук не хватает. Предприятие готово трудоустроить 300 человек. Задача потенциальных работников – собирать яблоки и выполнять в день положенную норму. От этого и будет зависеть заработная плата. Тарифная ставка у нас 1500 рублей в день. То есть норму делает человек и получает 1500 рублей. Это чистыми, без налогов, уже за вычетом всех налогов 1500 рублей. Делают ли норму люди? Делают. Многие делают 2 нормы, многие делают 1,5 нормы. Есть человек 10, наверное, 15, которые делают 3 нормы. Но они приезжают раньше, работают, они хотят зарабатывать. Мы платим зарплату 2 раза в месяц, аванс, до 30 числа и до 15 числа следующего месяца получку. Переводим на карточку каждому. Основной критерий при приеме работника должно быть 18 лет. Сбор яблок начинается ровно в 8 утра и заканчивается в 5 вечера. Трудится тут в 2 смены. Правда, после первого дня работы отсеивается 3% сборщиков, отмечает гендиректор предприятия. Но те, кто трудится добросовестно и зарабатывают прилично. Там есть ребята, которые хотят заработать деньги. Они зарабатывают. У них есть зарплаты, которые заработали по 70 тысяч рублей в месяц. По 50, по 60 зарабатывают. Но они работают, приезжают на велосипедах рано утром и работают до темна. Они не останавливаются, они хотят работать, они хотят зарабатывать. Люди, которые хотят, они могут. На сегодняшний день здесь работают порядка 700 человек, 500 на сборе яблок. Крупнейшее в регионе предприятие готово не только обеспечить желающих работой, но и помочь им получить профильную специальность в сфере садоводства. Люди, пришедшие работать рабочими у нас, они себя проявили, они образованные были достаточно. Мы их немножко подучили, и они стали у нас работать и бригадирами, и начальниками отделов, и управляющими отделениями стали. Все от человека зависит. Если у людей есть желание работать, если есть желание учиться своей работой, которой занимается, то все возможно. Предприятию также нужны механизаторы, технологи по хранению и обработке плодов и инженеры по оборудованию. Острая необходимость стоит и в агрономах. Не тот, который закончил физико-математический, говорит, ну я в агрономы тоже гожусь. Это не совсем так. Если человек должны быть фундаментальные знания, основательные, начиная со школы, с ботаники, заканчивая органической химией в институте. И если этого нет, объяснять все на пальцах невозможно. За трудоустройством можно обратиться в местный центр занятости. На сегодняшний день количество безработных по Сужскому району 5805 человек. В центре признаются, уровень безработицы в районе по сравнению с прошлым годом заметно снизился. В этом году удалось трудоустроить 300 с лишним человек. По данному постановлению ГКУ ЦЗН Сужского района направил и трудоустроил завод автоприцепов МАГАЗ 252 безработных граждан по специальности разнорабочий. Мы направили СПРК Илиев продукт, трудоустроены там тоже 3 безработных граждан, 2 кондитера и 1 доярка. И в Агромаш направлены 45 человек для трудоустройства по специальности разнорабочий. В центре занятости также открыты вакансии по специальностям юристов и бухгалтеров. Но основной контингент работников требуется именно в сад «Гигант». Туда сотрудники центра чаще всего и направляют желающих трудоустроиться. Дана Плиева, Магомед Даскиев. Новости 24.